Мы шествуем, а может быть идем. Мы двигаемся параллельно речке. Бежим от города, за радостью ползем. Оружие ума дает осечки. Течет река. Над ней, под ней, везде текут бурля история и время. В их обостренной быстрой красоте мелькает счастье, жаждамое всеми. Снисходит снег, его частичек бег закончится сплетением в покрывало на склонах гор, в долинах резвых рек, что тоже из снегов берут начало. Кружится ветер, вдаль плывут орлы, снуют мышата, лисы ищут пищи. Порой сорвется камень со скалы, чабан проскачет в теплое жилище. Из наших уст устало льется речь. Сквозь двери туч проскальзывает солнце. Все создано, чтоб продвигаться, течь. Заведено навеки веретенце. Спешат на помощь ангелы. Спешат пожарники, милиция, медсестры. Подвижны праведники. Скоры, кто грешат, не суетиться в колесе непросто. Мы у реки присели на привал. Так хочется поплакать беспричинно, чтоб каждый все движения совершал, как снег и реки, трепетно и чинно.